Всем привет. Всем привет. На улице идет снег. У нас деревня, у нас три раза. Раз туда, потом сегодня, еще раз туда, еще раз туда, обратно. Ой, я вот опять на 3-4 раза проехал. Это раз, и вот там, у меня въезжай вот тут. У нас вот здесь. Въезжай вот. Ну, где? Вот, недавно там. Вот, там еще и сидела мамка. Мамка хотела вчера, чтобы трактор заехал к нам сюда. Трактор, да, она помахала ему, а он даже проехал и ноль нормально. Вот такие гады. Мне кажется, она заводской. Мне кажется. Или не заводской, я не знаю. Синий трактор. И такая-то фигня. Я запомню его. Вот такие дела, ребят. Так, вот. Так. Вот у нас герань стоит. Наша герань. Сейчас у меня телефон, ребят, завис. Завис телефон. И да, я не поняла, в чем дело. Завис, а для видео. Не твоё, а у других. Ну, собаку я для этого. Еще у меня, наверное, минуту, может, 2 минуты, не знаю. Пыталась его. Как завис. Вот завис прямо. Телефон мой. Ну, еще с ним шутил. Я его и так, и сяк. А он, наверное, мне его там передрал я. У него. Я его и так, и едах. И глажу. Глажу его. Я включаю, и давлю. Ну, снизу, облизла. А может, ты это видел? Ничего не действует. Весь экран стал как оконный. Завис у меня телефон. Ну, я вот уделал его. Начала вам видео снимать. Ладно, ничего, для надо 2 видео. 2 видео сделала. Вот одно, а еще одно. И вот это 3 видео я сделала. И вот на 3 видео я завис. Хотите видеть, да? Так, у нас, ребята, снег. На улице идет зима. Сегодня у нас 17 февраля. Ветер какой-то дует. Будьте помните, какая была у нас зима. Опять на область будет сильный ветер. Вот, дует. Ветер